Всем здравствуйте. Вот укрывной вообще никак никуда не завернулся. Я же показывала, как мы закрываем. Были очень-очень сильные ветра. Сегодня, правда, погода шепчет, как говорится, тепло с утра, плюс 12. Что удивительно. Но никак сильные холода не наступят, но мы так готовы уже к зиме. Она никак не наступает. И вот, посмотрите, как хорошо. Вот кусочек, где не хватило укрывного. Но когда будут сильные морозы, я это укрою пленкой. Пленка есть. Вот это вот все пленкой я укрою. Это новая посадка. Посадка была август, сентябрь. Сорта. Вот. Также там на том, это у меня второе называется поле, а то первое, потому что первые посадки были. Вот это не укрываю вообще, второгодки вообще не укрываю. Вот. Хотя зимой вот здесь вот, дальше вот здесь все была клубника, я ее не укрывала. Выпады были, выпады были почему-то вот здесь, я все досаживала. Именно вот с этой стороны как-то ветер, видать, дул оттуда. А где теплицы стоят, там вообще выпадов не было. Вот укрыла только посадки этого года. А второгодка пусть зимует. Посмотрим, что с ней будет. И теплицы приготовили в зиму уже. Вот заваленку. Все перекопали. Добавили грунта опять. Засыпали. В теплице то же самое. В тележке вот возили трактором. И вручную по-всякому. Вот. Это 10-метровая теплица. Все подготовили уже. Шашками тут промыла теплицы. И шашками обработали все. И вот подготовили уже на следующий год. То же самое. Вот это осталось заваленка досыпать. Грунт. Еще перекопали, но еще не досыпали. И вот вторая теплица 8-метровая. Вчера ее досыпали уже. Делали. Это вот зелененькая, вот чеснок буйствует, сам себе растет. Вот. Такой зелененький чесночок. Это чабер. Только в теплице здесь почему-то у меня выживает. На улице где половинус. Ну, здесь такая заваленка. Я чуть-чуть пополола. Это щавель, лук, ранний батон. Вот такое все, черемша здесь. Вот кося ранняя такая вот. Она как бы с севера получается. Но тут очень все такое красивое. Когда это еще даже щавелек вот понарастал. Молоденький. Там вот даже лук еще зелененький. Ну, уже все берет свое. Холода берут свое.